Приветствую! Сегодня делаем разбор песни «Памяти Бодрова» из репертуара Владимира Линника в тональности ми минор. Аранжировка и минусовка моя, я делал сам. Итак, сыграем всю песню, и я расскажу, как что играть. Приступим! Следы, солнце мерзнет в тоске, звездной пыли слеза убивает мечты. Бесконечная боль, не отнять, не отдать, а легендную роль жизнь зовет умирать. Замерзает тепло, ночь страх бросила в день. Мудрость силы вчерашней, завтра станет сильней. Бесконечная боль, дай дожить до утра. С нами будет он жить, память вечно жива. Знаешь такое стихотворение? Я узнал, что у меня есть огромная семья. И тропинка, и лесок. В поле каждый колосок. Речка, небо голубое. Это все мое, родное. Это родина моя. Всех люблю на свете я. Разберем аккорды. Первый ми минор, четвертая, пятая струна на втором ладу. Следующий ми минор от 9. Играем четвертую струну на четвертом ладу. Играет шестая, четвертая, третья и вторая струна. Дальше до мажор. Первая открытая, вторая на первом, третья открытая, четвертая на втором, пятая на третьем ладу. Можем играть также пятую и шестую на третьем ладу. Дальше до от диез 11. Четвертая струна мизинцем на четвертом ладу. Пятая безымянным на третьем. Вторая на первом. Играем 5, 4, 3, 2. Дальше ре 11 с ноткой до с басовой.
как мы сейчас держим аккорд, убираем палец из первого лада, вторую струну и ставим на третий лад. Также играет пятая, четвертая, третья и вторая струна. Следующий аккорд ля минор. Первая открытая, вторая на первом, третья, четвертая на втором. Пятая басовая. Дальше фа диез ди. Первая, третья на втором ладу, вторая и четвертая на первом. И еще один аккорд, си септаккорд мажор. Первая, третья, пятая на втором, четвертая на первом. Вот, вот такие аккорды в этой песне. Давайте сразу бой покажу. Играем так. Вниз, играем по басовым струнам, в районе трех струн нижних. Затем играем по всем струнам и вверх. Затем снова бас, вверх, по всем и вверх. Вот такой вот нехитрый бой. Давайте разберем вступление. Начинаем с аккорда ми минор от 9. Играем 6, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 3. Два раза играем. Затем аккорд до от диез 11. Меняется только басовая струна, пятая. Один раз сыграли. Дальше играем аккорд ре 11 с ноткой до. До третьей струны дальше. Вместо второй играем первую открытую. Давайте медленно все сначала. Итак, играем два раза. Второй раз, когда играется вступление, играем обычный перебор 6, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 3 по всем аккордам. Вот так. Дальше, что игралось соло? На электрогитаре я играл. Играем четвертую струну, второй лад. Затем пятая, вторую. Снова четвертая на втором. Играем 2, 4, 5. Дальше. Играем четвертая струна, 4, 2. Пятая, 5, 3. Дальше. Шестая струна на третьем, снова пятая, пятая на пятом и четвертая на втором. Дальше. Играем пятую струну 5-3, четвертая 2 и шестая 5, пятый лад. Дальше. Открытая шестая, шестая на пятом, и пятая, два, три. Дальше. Играем шесть, шестая струна, третий, пятая, третий, пятая, пятый, шестой. Дальше. Шестая струна, семь, пятая, шесть, четвертая, четыре. И четвертую дальше играем подтяжку на полтона. Можем вниз, можем вверх. И на четвертом ладу. Давайте медленно все сначала.
Итак, играем два раза. Ну вот, пожалуй, и что еще было? Ну, в конце песни, в самом конце, мы играем только на одном аккорде, на ми миноре от 9. И на утихание на этом аккорде. Вот, пожалуй, все сложности я рассказал. Пробуйте, у вас обязательно все получится. Желаю успехов, спасибо, пока.